Очень-очень хочу в Турцию, хочу в море. Вот, очень ждала этого. Долго летели, но вот наконец-то тепло и красиво. А понравилось, как встретили? Да, да, очень приятно. Вот то, что мы получили подарки. Вообще, очень круто. На Победе мы прилетели, первый рейс, нам очень понравилось. Так, мы уже не первый раз, наверное, на Победе летали, конечно. В Алании отдыхать будете? Да. Уже жить будем. Жить будем. Ну, судя по... С такими вещами, скорее всего, жить будем. Ну, удобно то, что вот такой рейс сделали? Очень удобно. В Анталию долго ехать обычно. С пересадкой с Уфы мы до Москвы удобно очень. Прям багаж уже упаковали в Уфе, все положили, очень Да, удобно. это самое любимое у людей место отдыха. Здесь всегда тепло, стараются сюда попасть. Ну, как бы говоря, Поэтому нам очень понравилось. Мы как-то первый раз летали в Грузию на этом рейсе. Нам почему-то там с сумками какая-то проблема была. В этот раз прям Сегодня с чемоданами исключительно все нормально. хорошо. Спасибо. Как вам перелет? Очень хорошо, очень комфортно. Приветливые стюардессы, все замечательно на самом деле. Отличный Да, пилот. да, понравилось, все очень хорошо. Очень хорошо взлетели, сели, все замечательно. В Алании отдыхать будете? Нет, Арсалар. салат. Да, да. Ну, удобно то, что вот такой короткий переезд получается? Очень удобно, конечно. Я в Аланию, вот была только когда беременная была, да, и не стала ездить, потому что 2 часа перелета, очень сложно. Вернее, 2 часа езды, да, от Анталии. А так, конечно, сейчас очень здорово.